За веревчиной. А может, на траверзе дальнем берег японской ты видишь во сне, что тебе светит, огонь ли астральный или маяк во тьме, в темноте, во мгле. Помнишь регаты? Слышишь ли голос мой сквозь сладкий сон? Помнишь, и ты был херсонцем когда-то? Помнишь ли ты Херсон? Троллейбусы и корабли. Херсон – город неба, Херсон – город огня. Здесь можно встретить тебя и меня. Это город цветов, это город дубов, интеллигентов и нормальных пацанов. Город моряков и город детей. Это дом и могильник великих идей. Город импотентов и донжуанов, алкоголиков и наркоманов. Город комбайнов и судостроителей. Херсон – город приезжих и местных жителей. Это город тусовок и демонстраций. Город тонких и грубых вибраций. Здесь существуют собаки и коты. Главное – здесь я и ты. Главное – здесь я и ты. Это город зимы, это город весны. Херсон – фаллический символ страны. Это город заклания вечных основ. Херсон – город эротических снов. Каждый херсонец свободен выбирать, символизировать или спать. How do you do? Come on, sir. Екатерина, ты была права. Екатерина, ты была права. Товарищи,
Верните, товарищ. Екатерина! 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 Это было нежной осенью 2001 года. Листья все быстрее падали вниз. В гостеприимный Херсон из недружественного государства прибыл суперагент 365-21-0X, девушка Ампир. Я чужая. В этом городе чуждом я вниз головой отражаюсь. На каждом шагу, в каждой луже и чуждые лица из дождя выступают, и мне засыпаю. Я видела разные страны и разные стороны света, и я выгляжу странно в странном городе этом. Здесь женщины женственные и мужественные мужчины, здесь девушки девственные и дети невинны. А еще здесь есть один парень, но его я любить не смею, поскольку я здесь на задание. Нельзя мне любить диджея. Ла-ла, ла, ла-ла, ла, ла-ла-ла, ла-ла,
и джентльмены, вы посетили наши стены. За нашими стенами грязь и гадость, а в наших стенах только радость. И мы вам тоже очень рады. И с вами я... Сегодня я вас работаю. Диджей Вибратор! Ребята, позавчера я познакомился с замечательной девчонкой. Сегодня она придет сюда, и я буду играть для нее. Многие парни плечистые и крепкие, многие носят футболки и кепки, многие девушки учатся в школе, многие пудрят мозги алкоголем, многие ходят на демонстрации, а мы совершаем свои вибрации! Айба! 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 Если я в дискотеке увижу чью-то кислую мину, я в этого человека какую-нибудь гадость кину. Можно качать мускулатуру, можно кончать аспирантуру, можно болтать по телефону, можно плевать в потолок из балкона, но лучше закрой за собой квартиру, иди сюда, иди и вибрируй, вибрируй, вибрируй. Вибрируй! Разведчице нельзя нарушить приказ, разведчице нельзя любить. Это не ее вина, это его винил, это город Ха. Той робкой осенью 2001 года листья падали вниз. Ампир. Город Ха на шкале Ормузда Аримана занял онтологически ушибленную нишу. Вибрации города Ха пролиферируют эпифеномен дегуманизации. Принято решение ликвидировать город Ха. Исполнение задания возлагается на агента девушка Ампир. Для выполнения операции рекомендуется заложить кислую мину типа МК-60 под плотину ордена Знак Почета Каховской ГЭС и образовавшейся сливной волной смыть город Ха с лица планеты. В случае невыполнения задания вы будете опущены в звании. We'll be right back.
знает. МК-60, 60 мегатон. Хватит, чтоб смыло волною Херсон. Кто понимает, утекает. Страны на великой таврийской земле. Где бы ты ни был, над тобой будет висеть рука старшего брата. Куда бы ни шел, за тобой будут следить голубые глаза судьбы. Сердце разведчицы разорвалось надвое той недалекой осенью 2001 года. Листья все быстрее падали вниз. Скользит игла. Стробоскопы стреляют тускло. По неверной поверхности танцпола. Ни вибраций, ни драйва, ни чувства, ни драйва, ни чувства, ни драйва, ни чувства, ни драйва, ни драйва, ни чувства, ни драйва, ни чувства. Я кормил ее чипсами в двух капитанах. Я ей ломал шоколад, как стекло в руке. Но она бездушная утром рано унесла мое сердце в своем рюкзаке. Плачь, дискотека, плачь. Как у нее надо повернулась меня покинуть. Ведь нашей любви пошел только третий день. Сегодня у меня кислая мина, и в моей дискотеке упала тень. Тень, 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 тень. Плачь, дискотека, плачь. Плачь, дискотека, плачь. После любви моей сердце мое в крови. Я никакой диджей. После моей любви
дискотека, плач, плач, дискотека, плач, плач, дискотека, плач, плач, дискотека, плач. Я вероломно был ею отвержен. Я потерял нити жизнь, словно из меня вынули стержень. Плач, дискотека, плач. Я уйду в никуда, в гомосексуалисты. А для вас, господа, ставлю Ференца Листа. Тише, микшеры. Как же ты ушла?
Ты меня навек оставила без весла, без крыла. Я за тобой бежал, как раненый конь, отпустив у дела. Только ты ушла, только ты ушла. Слушай, не время сейчас. Кислая мина уже взорвалась. Это не бред. Сначала спасет людей. Я выхожу в эфир. Я спасу этот мир. Прощаю тебя. Прости. Лети, мой ангел, лети. Мой ангел, лети. Мой ангел, лети. Как я могла не понять, шпионская жизнь.
людей. Ведите себя пристойно. Люди, я любил вас. Будьте бдительны.